Итак, снята обшивка. На видео очень много есть на драйве. Так, смазаны были 4 направляющих ролика. Значит, один вот тут сверху, второй вот там снизу. Ну-ка, сейчас мы попробуем на него. Не видать, да? Так, вот здесь сверху один. Так, еще разочек попробуем вот отсюда снять. О, есть фокус. Значит, и снизу там еще один ролик, вон он видно сейчас в центре будет. То есть сверху, снизу. Все это я делал с помощью вот такой приблуды. Изогнутый шланг на проволоке, который задает здесь изгиб, и ВД-40. Конечно, может быть, ненадолго это хватит, но во всяком случае это лучше, чем снимать. Так, ну окошки я сейчас потом прочищу, но уже радует звук. Собственно, так же, как и там. Справа, конечно, ничего не делалось, но слева теперь звук радует. Замечательно.